Ну а в продолжении нашей программы мы поговорим о природном дизайне в интерьере. У нас в гостях руководитель студии натурального дизайна Наталья Вельветова и Наталья Пустынская, руководитель дизайн-студии. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, Наталья, расскажите нам, как дизайнер, что такое природный дизайн, что он в себя должен включать? Природный дизайн – это дизайн, который вдохновляет сама природа. То есть это дерево, это камень, это растения. Сейчас люди живут в квартирах, работают в офисах, вот даже мы сейчас здесь. И очень-очень не хватает природного. Почему в выходные все стараются уехать за город, чтобы приобщиться к природе и немножко получить вот частичку чего-то природного, натурального. Уже захотелось. И сразу хочется спросить Наталью, как же вы можете помочь вот эту частичку природного и натурального поселить в квартире? Вот наша компания осуществляет полный спектр озеленения помещений стабилизированными мхами и растениями. Вообще стабилизированный мох – это основная движущая сила вот природного экодизайна. Вот с помощью мха и растений можно оформить, то есть одну из стен в квартире, сделать такое большое панно, сделать какой-то логотип в компании, там стойка ресепшена, можно там слоган написать. Ванну вот Наталья мечтает сделать. Да, правда, очень хочу, чтобы в ванне был стабилизированный мох. Вообще замечательно. Вот это следующий проект. Да. Начать можно же с маленького, с какого-то небольшого панно хотя бы, чтобы Да, примерить. то есть вот он сочный, вообще зеленый цвет, он приносит как натуральные нотки в наши вот интерьеры, вот сдержанные вот эту вот городскую архитектуру. И вот сейчас я предлагаю сделать небольшое, то есть панно из стабилизированного мха, это вот кочки и пласты. Кочки и пласты. Да, кочки и пласты. Остальное нам не папоротник даже есть, да? Это Папоротник, да, тоже стабилизирует. Рассматривать. Это для декора. Ой, какой он приятный на ощупь. То есть, это мы делаем? Самое основное, то есть у нас будет вот маленькая кочка, от нее мы уже начнем все остальное делать. А вообще можно вот так трогать, да? То я так Конечно, конечно. Он просто такой приятный на ощупь, Ты можешь мягенький. потом гладить стены у себя дома. Бархатный, да. Приятно. Он еще и пахнет лесом. Вот он, мох пласты. Тут еще и то есть грибок он растет. тут даже все лесные, то есть веточки елочные. То есть если вот так вот посмотреть. По сути, это же даже не стилизация под природу, это действительно частичка природы, которая раз появляется. Да, это самое все, что растет в лесу, соответственно, это может непосредственно быть у вас дома. Самое главное, что мох вообще не требует никакого ухода совершенно. То есть за ним никак не надо ухаживать. Пыль он не притягивает, что немаловажно в наших То есть пылесосить его потом не нужно? Пылесосить его вообще не нужно. Не притягивает пыль. Вот каковы вообще тенденции на природный дизайн сейчас? Вот мы практически в каждом проекте используем природный дизайн. Там, начиная с керамогранита, мы его используем под дерево, да, вот ламинат тоже под дерево, камень, декоративная штукатурка и, конечно, растения. То есть вот такие элементы, они очень украшают интерьер любой. Вот говорю, что ванну мы мечтаем сделать, да, мы используем природный дизайн практически даже во всех комнатах. И поэтому тенденции набирают постоянно все больше и больше. Это современно каждой выставке. Вот мы бываем постоянно в Милане каждый год. И каждый год тенденция на природный дизайн увеличивается. Это натуральные деревянные покрытия, и много-много другого. Не хватает Я смотрю природного. на цветовую палитру и понимаю, что действительно, что бы ты ни придумал, какой бы дизайн ни был, вот в каждой комнате, Это все мох разных цветов. Можно, да, что-то сделать такое креативное, экстравагантное, смешать, например, цвет там красный, бордо. Вот очень хорошо из яркого мха, вот ягеля, получаются логотипы компаний. Кто прям хочет выделиться, то есть привлечь, и цвета вроде свои привлечь есть, к себе, да, то есть дополнительно, то есть, как клиентов, там, заказчиков, чтобы они удивлялись. Пожалуйста, вот, вы будете... уникальны. Да, уникальны. Так, Наталья, скажите, пожалуйста, вот если мы размещаем дома что-то из стабилизированного мха и других растений, сколько это нам прослужит? Вообще стабилизированный мох, как у него заявлено, то есть 8-10 лет, то есть это срок службы. То есть в течение этого времени мох не теряет своего вида, то есть остается все такой же мягкий, эластичный. Самое главное, то есть это соблюдать, как есть в любом продукте, есть свои минусы. Это избегать прямых солнечных лучей, то есть нельзя располагать на солнечной стороне, вот, например, на стене, куда падают. И ни в коем случае это попадание влаги. То есть поливать там из пульверизатора, играть какой-то
войнушку с пистолетом. Что позволяет растениям вот, сохранять свой вид на протяжении стольких лет? Что такое вообще стабилизация? Стабилизация, это, можно так сказать, это сложная, то есть процедура, то есть можно ее даже сравнить там с какой-то криогенной заморозкой, либо нейрохирургической операцией. После стабилизации, да, вот после стабилизации растения мхи получают вот некий апгрейд, то есть у них сохраняется вот сочность цвета, упругость, эластичность. Самое основное, то есть они безвредны, экологически чистые. И, как я уже говорила, то есть они пыль не притягивают. То есть не надо бояться, что это будет вашим каким-то пылесборником на стене. То есть пыль просто, она отходит от стены. И для животных будет безопасно, да? Вот для клиенты спрашивают. для животных мы прям проверяли. Коты, собачки, вот просто мимо стены они проходят мимо. То есть им это не интересно. Кушать они это не будут, когти драть тоже. Давайте покажем, что у нас получилось. Последний штрих у нас сейчас. Мы пока напомним, что у нас сегодня в гостях были представители студии натурального дизайна Лизери. Это озеленение интерьера стабилизированными растениями, мхами, травами. Все растения натуральные, не требуют никакого ухода, прослужат своему обладателю не менее 10 лет. Если вы хотите, чтобы у вас в квартире появилось что-то такое же необычное, особенное, приходите в студию Лизери. Здесь вам помогут подобрать подходящее именно для вашего интерьера озеленение. Находится студия Лизери. Мы у них были в гостях на Авиаторов 21. Показываем финальную картину. Вот что-то такое мелкие. Очень красиво. Мелкий элемент Ой, декора. глянь. Может Оригинально украсить, очень. Оригинально. Да. Еще подсветочку. Может украсить ваш стол там. Так, посмотрите вокруг. Где ее разместить? У нас вот У здесь. вас? Да. Ну вот быстренько. Вообще у нас 5 секунд буквально. Авиаторов 21. Я бы на стол Авиаторов поставила. 21. Давайте поставим на стол. Все, спасибо, мы пошли. Все. Только